Привет, меня зовут Мастер Янчик. И сегодня мы будем открывать карточки. Ну, на этот раз это самые сильные титаны. Давайте начнем. Я взяла ножницы. Кстати, это моя собака Ами. Привет! А что вы на меня зырите, а? Я уже ничего не делаю. Алло. Ладно, давайте продолжим открывать. Так, я не понимаю, как это открывать. Буду колупать руками. Ну, а сейчас открываем. Капец, они уже... Титаны, титаны, титаны! Вы видели? Это чемпион. А мама не верила. Давайте посмотрим. Оружие. Вот это что? Ваучик. Какие у нас... Те повторки. Оружие секретное. Офигеть. Вот эти вот супер классные. Вот эти я буду выдавать в школе. Так а нет этого титана, которого ты ждала? Вот он. А, вот он. Видишь, чем он отличается? Не вижу. Смотри. Ого, У него фон, во-первых. ого, класс. И оружие это тоже его такое? Да, это крутое? его такой. Мгм. У него, посмотри, сколько у него жизни. Покажи саму коробочку красивая. Туда можно складывать все. У тебя же, наверное, 70 штук уже. Да. Вот такая вот коробочка железная. Кстати, ребят, в Минске есть сайт «Отгадай игрушку». И в этом сайте все в каких-то некрасивых упаковках, но это нашла Аня. Не буди сова. Давайте откроем. Мне вот... А это что за яйцо в банке? Ребят, сейчас ставьте на паузу и пишите в комментариях, что это может быть за вещь и что это вообще за игрушки. Давайте посмотрим. Написали? Значит, смотрим дальше. Ребят, нам, походу, здесь ножницы не понадобятся. Здесь склеим, все склеено. Фу, то есть... ну, короче, скотч. Придется разорвать. Оба. Господи, мне... Ребят, это же в Макдаке такое продается. Капец. Они берут игрушки из Макдака. Классная игрушка. О, на них походу. Одна их рыбушка. А вот это что? Извиняюсь. Давайте посмотрим. А, вот здесь уже разрывать не надо. Здесь легко все. Нет, все-таки надо разрывать. О, Господи. Ребят, пишите в комментариях тоже, что это. Ребята, это же игрушка для малышей. Похоже на моего папу. Так, Это к тому, что французские бульдоги храпят ли они, да? Ну. Вот, пожалуйста. Наверное, напишите в комментариях, у кого папы или мамы тоже храпят. У меня вот, к примеру, мама и папа храпят. Обманщица. Не вру я. Капец, это игрушка для малышей. И стоп. Мгм. Я здесь нет сыска. Давайте рамочки положим. Будь спить с рыбкой. Глаза открыл. И, конечно, там, наверное, есть какие-то антистрессы. Давайте посмотрим. О, Господи. Ну, а это подуха. Ну,